Ну, значит, лучше тут стоять, да? О. Еще рано. Я тренируюсь. Здравствуйте, дорогие друзья! Рада вас сегодня видеть в Национальной библиотеке Республики Коми. Сегодня для вас будет прочитана публичная лекция заслуженного работника культуры Российской Федерации, доктора культурологии, профессора Майи Ивановны Бурлыкиной. Эта лекция посвящена академику архитектуры Евгении Ивановне Кириченко. Честно говоря, вот лично для меня это имя открытие. То есть я до того, как пообщалась с Майей Ивановной, даже не знала, что есть такой выдающийся ученый, автор множества книг, статей по истории архитектуры российской в основном. И для меня это очень интересное, значимое открытие, и я увидела, что в фондах Национальной библиотеки достаточное количество ее книг хранится. Часть из них я представила на книжной выставке. Прошу, пожалуйста, обращайте внимание, берите, на дом выдается все. Вот. Желаю вам приятного прослушивания, интересных впечатлений, новых знаний. И приглашаю Майю Ивановну Бурлыкину. Пожалуйста. Замечательной женщине. Если я здесь буду говорить вам на планшетке, слышно? Да.
воды не поднимается. И уже розовое чувствую, да? Микрофон. А что ты мне... Попробую. Ну, мне надо руками размахивать, тут же не поразмахиваешь. И сейчас еще. И застраиваться, и потом все будут сносить. Да, кстати, говорю, рядом еще находится дом, который тоже имеет отношение к другим Жаковым, другой ветви Жаковых, но, к сожалению, все это уже подлежит сносу. Но рядышком располагается школа номер 24, которой достаточно давно действует музей имени Христа Захоловича Жакова, и доступ в этот музей свободный для всех желающих. Там постоянно проводятся мероприятия, как обычно во всех музеях, и вход тоже доступен для каждого. Так, ну а вот это как раз Татьяна Николаевна, это наследники Евгения Ивановны Кириченко. И прежде чем я начну рассказывать о семье, несколько слов. Кто же такая Евгения Ивановна Кириченко? Буквально несколько слов, потом уже через фотографии буду добавлять подробности. Потому что ко мне уже вот тут некоторые пристали, кто такая, быстро мне расскажи. Я говорю, да потом все расскажу. Чушь я говорю. Сейчас расскажу, а потом что. Итак, Евгения Ивановна Кириченко, доктор искусствоведения, академик Академии архитектуры и строительства
Василий, а другого зовут по... Так, Василий, а второго зовут, сейчас вспомню, как его зовут. Ну, смотрите-ка, кто-то меня перехвалил, что у меня хорошая память. Другого зовут Степан. И это дочка, которую зовут Мария. Вот они тоже, бабушка с дедушкой. А сразу скажу годы их жизни. Значит, Иван Прокопьевич родился в 1973 году, его не стало в 1873 году, его не стало в 1944 году, умер в Запорожье, там и похоронен. Анна Арефьевна, она родилась в 1873 году, ушла из жизни в 1955 году в Москве, тоже похоронена в Межгенском кладбище. Ну вот это уже взрослые дети. И слева это как раз Евгения Ивановна, это примерно 48-й год фотография. Рядом ее мама Мария Ивановна Жакова, по мужу Кириченко. Это Анна Арефьевна, это Степан. И это так, господи. И это Александра. Вот это Мария Ивановна Жакова, по мужу Кириченко, мама Евгения Ивановна. Она родилась в 1902 году, ее не стало в 1980 году. Мария Ивановна, ну они все родились в Давпане. Вообще в семье было 15 детей, но до зрелого состояния дожили 4 человека. Один из детей, которого звали Александр, умер погиб в годы Первой мировой войны, а все остальные 4 они прожили полную жизнь. И Мария Ивановна тоже прожила хорошую жизнь. Она окончила здесь сначала в Усть-Усольске школу, затем уехала, когда уже в 29 году было понятно, что ее отца сажают, они все разбежались, конечно, в 29 года. Она уехала в Томский университет и поступила на физико-математический факультет. Но получилось всего лишь год, видите, подальше
поэтому, когда наступила Великая Отечественная война, ее сразу призвали на фронт, но буквально через пару месяцев, это какая была травма для девочки, для Евгении. Папа в Москве, она еще и сестра Александра Ивановна, самая младшая сестра, еще и тоже с ними жила в Запорожье, она окончила Запорожский пединститут. И, конечно, вот это все было очень и очень сложно, очень все это было тревожно, и поэтому Евгения с большим, как бы вот, с большой болью отзывалась о том времени. Но потом, все-таки в 1941 году, когда уже туда наступали немцы, в Запорожье, Евгения Ивановна со своей бабушкой Анной Арефьевной и со своей тетей Александрой Ивановной, они перебрались в Горячегорск, это пригород Пятигорска. Но, к сожалению, и там их захватила война. Более того, они 5 месяцев находились в оккупации, вот в этом Пятигорске. И, конечно, вот этот штрих из биографии Евгении Ивановне нужно было, особенно в первое время, указывать. И у нее, конечно же, возникали некоторые сложности, но она выросла очень бойкой такой, очень бойкой. Она умела за себя постоять, умела говорить красиво, была очень уверена в себе, даже выглядела несколько самоуверенной. Потом уже при близком знакомстве видели, какая это приятная женщина вообще, такая добрая, такая сердечная, такая мудрая. И вот это такое горе, которое настигло эту семью, все расстались. Мария Ивановна, оставшаяся в Запорожье, попала тоже в оккупацию. В 1943 году она сбежала от немцев, скрывалась вместе со своим больным отцом, который уже был инвалидом. И эти были очень тяжело. До оккупации и после оккупации Евгения Ивановна писала письма своему отцу. И вот эти письма, они проливают, конечно, свет на очень многие детали их бытовой жизни. Как им было тяжело. Но мне было очень смешно, когда я читала эти письма. Она пишет: каждым письмом: мы живем хорошо, жалко только дедушка умер. И так далее. У нее все вот так было в этом ключе. То есть она пыталась своего отца успокоить, что у них все нормально, у них есть какая-то еда, они там где-то живут, хотя там, говорит, нет электричества, ни воды, но мы живем хорошо. Мы живем хорошо. Ну, в общем-то, вот такие. Это тоже ее, конечно, с определенной точки зрения характеризует. Мария Ивановна и Евгения Ивановна, они переехали в Москву, я вам уже сказала, только в 1946 году. А вот это дядя Евгения Ивановна, его зовут Степан Иванович Жаков. Он тоже здесь родился, коротко уже о нем говорится. Он стал доктором географических наук, видным ученым, климатологом, автором многих изданий, жил в разных городах, но основался в Пензе. К сожалению, в 1987 году он раньше всех ушел из жизни. В Пензе его помнят. В 2013 году
Степан Владимирович, еще раз поздравляюсь. Прожил хорошую долгую жизнь, в 2000 году умер, и Евгений Иванович о нем говорил, очень любвеобильный, очень любвеобильный. Но он трижды был женат. Первая семья продолжает жить в Архангельске. Он окончил Архангельский медицинский институт, был очень хорошим доктором, очень хорошие отзывы его. Пациенты сохранились, и можно почитать даже в интернете. Потом он воевал, в 42 году окончил, ушел добровольцем на войну, имея жену и двоих уже детей, девочек. Ушел на войну и, собственно говоря, освободился от этих повинностей только в воинском 56 году. Некоторое время жил в Свердловске, там он снова женился, у него родился сын Сергей Васильевич, живет по-прежнему в Екатеринбурге, ученый, технарь Сергей Васильевич Жаков. О нем тоже можно увидеть информацию в интернете, она есть. Работает в системе Академии наук, Российской Академии наук. И в Болгарске, когда он продолжил свое путешествие, будучи военнообязанным, он встретил свою третью жену. С этой женой у них общий ребенок в 1955 году. Это Елена Васильевна, наша здоровая, тоже вот вчера я с ней общалась по телефону. Но жена оказалась это Мудрее. Его забрала к себе на родину, Тимашевская, это на Кубани, и он там прожил около 50 лет и очень много полезного принес своим горожанам. Это самая младшая Александра Ивановна Жакова, по мужу Синица. Они все оказали очень большое влияние на формирование личности Евгения Ивановны, поэтому она прям варилась, так сказать, вспомнила муж. Сафо, вот она в годы войны как раз и жила вместе с Марией Ивановной и Женечкой в Пятигорске. Когда она работала там завучем после окончания Запорожского института, я очень долго не могла найти во время смерти, увидела, что знаю, что она работала в Волгоградском институте, то есть после войны она переехала в Латвию и, собственно говоря, там и похоронена в Риге. Ушла из жизни в 2006 году. И вот автор книги о Волгоградском институте мне прислала ссылку на то, где похоронена как раз Александра Ивановна. А вот это отец, любимый папочка, папулечка, которого обожала. Евгений Иванович очень на него похож. Можете посмотреть потом на остальные фотографии. Они еще будут потом крутиться и во время концерта. Вы внимательно посмотрите. Он был лауреатом Сталинской премии. Кому-то не слышно, наверное. Там слышно? Он был лауреатом Сталинской премии, он был рационализатором, изобретателем, научным работником. В Москву его пригласили на должность главного инженера научно-исследовательского института ферросплавов. Это длинное название, но одно из слов, главное слово знаковое, ферросплавов. Затем он был заместителем директора по научной работе, то есть человек, который, в общем-то, видел и Сталина, как писала Евгения Ивановна, а Буденова ты тоже видел? Евгения Ивановна, это герой был в те годы. А Буденова ты тоже видел? И Молотова и так далее. Он был вхож вот в эти правительственные круги. Вот эта Женечка, которой тут всего лишь 5 лет, любимая кукла. Вот это она с мамой. Еще одна куколка. Папа все время из Москвы, пока они туда не приехали, конечно, присылал и деньги, и посылки. С мамой загорают в Анапе. Это как раз тетя ее, Александра Ивановна, которая в Долгополовском институте преподавала, была кандидатом филологических наук, преподавала лингвистику, старославянский язык.
увлеклась своей научной деятельностью, что так я и не вышла замуж. Она была очень, вот это одно из писем военных лет, очень была хороша собой. Я думаю, что у нее было такое количество поклонников, что она просто не могла выбрать. А потом уже, как говорится, ушел поезд. После того, как она в 1948 году, она в Москве окончила 10 класс, с серебряной медалью, было одно собеседование по немецкому языку, и в 1948 году она поступила в Московский государственный институт. Университет имени Ломоносова. Раньше назывался филологический факультет, а потом эта специальность истории искусств была переведена на исторический факультет. Вот ее студенческий билет. С бабушкой она. Бабушка же ушла только в 1955 году, и бабушка видела ее, будучи студенткой. Она, вот бабушка с собакой, вот диплом Евгении Ивановны. Он практически в 1953 году получен. Он все у нее пятерки, но он не с отличием, потому что по своей дипломной работе очень ею любимого профессора Максимова она получила 4. Но Максимов сказал: это не тебе 4, это мне плохая оценка, потому что тут были мои конкуренты, они не могли допустить того, чтобы моя студентка получила вот такую высокую оценку. Но тем не менее, она занималась дипломной работой, у нее была посвящена высотным домам Москвы. Вот это она с папочкой, со своим любимым Иваном Дионидовичем Кириченко. Это кандидат архитектуры, я вам сказала, в 1965 году. Конечно, она объездила практически, читала публичные лекции. Вот это старший научный сотрудник. Приглашали ее и поздравительно доктор искусствоведения. Вот получила. И когда отец получал там вот свою государственную премию из рук Сталина, она, конечно, очень гордилась им и так далее. А со временем она сама получила государственную премию от первых лиц нашей страны. И в Вильгардском музее есть сервиз, подаренный Борисом Николаевичем Ельциным. Вот это государственная премия за книги «Храм Христа Спасителя в Москве». Дело в том, что вот эту книгу «Храм Христа Спасителя» она написала в 1992 году, первое издание, второе издание в 1997 году. И именно по результатам ее исследований был воссоздан храм Христа Спасителя. Его строительство началось в 1994 году, было завершено в 1999 году, и вот 1997 года издание оно послужило, так сказать, дальнейшему уточнению каких-то проектных данных. Вот если бы она больше ничего не написала и ничего не сделала в своей жизни, я думаю, что вот это был бы для нее уже памятник. Это огромная исследовательская и очень важная работа. И вот эта ее работа вот, послужила основой, толчком для воссоздания уже и остальных храмов по всей России. И сегодня, если вы путешествуете, то даже по нашей республике, вы видите в каждом населенном пункте или уже построен храм, или воссоздается храм, или чего делается? Или законсервирован, по крайней мере, храм. То есть ведется огромная работа. И еще одна книга, о которой я бы хотела особо отметить, она тоже здесь есть. Русский стиль. Именно благодаря Евгении Ивановне появился этот термин «русский стиль». Эту книгу она написала, первое издание в 1997 году, второе издание, оно здесь представлено на выставке, в 2000 году. Эта книга — настольная книга, энциклопедия истории
что именно в этом храме произошла вот эта презентация. Вот это Вильгардский уголочек музея на втором этаже. В Вильгарде тоже приехали Татьяна Николаевна с мужем, вот это сложно зовут, с мужем, известно его имя. И в Вильгарде тоже прошла презентация этой книги. И прошел как бы в рамках Жаков фест. Владимир Николаевич все что-то придумывает, Жаков фест был. Жаковский фестиваль. И вот эта презентация таким образом. Ну и все. И тут сейчас пойдет гулять произведение. Давайте слайд-шоу запускайте, а я объявляю наших артистов. Можно мне поаплодировать? И, пожалуйста, если есть вопросы, то тоже можно. Ну, еще посмотрите картинки. Тут сейчас Иван, да? Слайд-шоу сейчас будет. Вот эти фотографии, которые я вам показала, они еще... Сегодня нашими гостями являются участниками наших постоянных встреч. Это Майя Быстрова и Геннадий Гуляев. Солисты театра, оперы и балета. Майя Быстрова, заслуженная артистка России, «Когда умирает любовь», композитор Октав Кремё, французский композитор конца XIX, начала XX века, его не стало в 1949 году. «Когда всему конец, и мечта любви разбита, зачем печалит взор слеза, застилает туман глаза». Майя Быстрова. Инструмент.
Измены нет. Музыка Татьяны Толстой, композитора начала XX века, автор романсов. Ее называли матерью цыганского романса. «О, милая, не мучь себя напрасно и не терзай души моей больной». Стихи Старова. Поет Майя Васильевна Быстрова, заслуженная артистка России. Спасибо. Ой, милый мой, не мучь себя напрасно и не терзай души моей больной. Доверься мне, и ты поймешь прекрасно, что перемены нет, и я всегда с тобой. Гони же прочь безумные сомнения, земные радости ты полной чашей пей. Люби, как любится, верь в грозы сновидения и знай, что искренне ты будешь лишь моей. Но если ты порой заметишь взгляд мой нежный, направленный к другим, и знойный взор в ответ, пойми, то лишь порыв минутный и мятежный. Все с сердцем я твоя, и здесь измены нет. Спасибо. Спасибо. Запланировано 3 апреля творческая встреча с Майей Васильевной Быстровой здесь, в библиотеке. Спасибо. Дорогие друзья, в этом году мы отмечаем 220 лет нашему любимому композитору. Кому? Конечно, Михаилу Ивановичу Глинке, основоположник русской национальной оперы, автор известных опер «Жизнь за царя», «Руслан и Людмила», автор более 70 романсов. И сегодня прозвучит на стихи Александра Пушкина романс «В крови горит огонь желаний». Поет солист театра, оперы и балета Геннадий Гуляев. Горит огонь
городе, так громче. Евгения Ивановна, конечно, обследовала храм и очень хорошо знала храмовое зодчество. Я вам уже говорила, что последняя ее книга как раз и была посвящена этой теме. И поэтому по нашей просьбе Геннадий Гуляев исполнит великолепное произведение «Богородица, Дева, радуйся». Кстати сказать, в римском варианте соответствует молитве «Аве Мария». Вот такая интересная вещь. Исполняется акапелла, то есть без сопровождения. Богородице, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родилоеси душ наших. Вы еще будете что-то петь? Спасибо нашим дорогим артистам. Дорогие друзья, вы можете мне задавать вопросы. Я с удовольствием на них отвечу. Вручайте пока. Спасибо большое. Спасибо. Кстати сказать, Геннадий в Театре оперы и балета в основном исполняет сатирические и комедийные роли. Да, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, каким образом, да, и когда попала семья Евгении Ивановны, вообще, старшее поколение Жакова, к нам? Они отсюда, они всю жизнь прожили. Запорожье, там, все остальные, и так далее. Нет. Запорожье это уже ее мама вышла замуж за Кириченко, и тогда его распределили в Харьков работать. Вот тогда они в 30-м году приехали в Харьков, Евгения Ивановна в 31-м родилась. Я так хотела, чтобы она была зачата здесь, потому что в 28-м году ее тут было, в 29-м, но, к сожалению, так долго, до 31-го года она не продержалась беременной, поэтому родилась она в Харькове. Но кровь-то у нее была наша, местная, жаковская. И поэтому, конечно, вот то, что вот это имя представлено Жаковым Калистратом Половевичем, еще какими-то вот дядями, вот этот Степан Иванович, это кровный, он считается основоположником климатологии, то есть насколько талантливый. То есть 4 детей у них по Анна Орехьевна, Ивана Прокопьевича, как говорится, дожили до старости. Из них 2 были врачами, великолепными врачами, с отличными отзывами пациентов. Занимали Мария Ивановна, мать Евгения Ивановны, была главврачом роддома и так далее. Занимали вот такие высокие
не имеет никаких последствий. Я говорю, я тебя боюсь доверить в роддом, акушером не хочу, чтобы ты была, это такая ответственность. А стоматологом иди. Но Евгения Ивановна вот увлекла науку. В общем-то, и она считает, что благодаря тоже родителям она ушла в науку, потому что, например, отец, когда ей было 5 лет, отвел ее на Днепрогэс, и она увидела такую мощь, такую архитектуру производственную, что вот ей захотелось быть причастной. А когда в Запорожье еще, Женечке было всего лишь 8 лет, приехала выставка с Третьяковской галереи, Мария Ивановна была к этому времени, приболела немножечко, она отправила дочку, как, приехала Третьяковская галерея, обязательно надо, чтобы ты пошла, посмотрела, это же шедевр мирового искусства, русского искусства, именно русское является мировым искусством. И когда они приехали, как раз Женя пришла, в Москве училась уже после 9 класса в Москву, то первое, куда они пошли, это в Третьяковку, чтобы посмотреть уже не просто какие-то фрагменты этого музея, но всю коллекцию, которая выставлена. И вот эта любовь к прекрасному, конечно, она очень жила четко Евгении Ивановне с момента ее рождения, безусловно. Вот очень интересно, что когда Евгения Ивановна там с какой-то женщиной познакомилась, она говорит, я, честно говоря, вот только с вами пообщаясь, увидела, какой вы доступный человек, какой простой, можно сказать, человек. А вы мне казались из какой-то вот той породы. Вас, говорит, сидела порода. И мне казалось, что вы такая высокомерная, такая чванливая даже. И вот вы сейчас высока будете со мной разговаривать. Евгений Иванович часто спрашивали, откуда столько книг у вас? Она говорит, вы знаете, одна книга тянет другую. Вот могу на своем примере сказать. Первая моя книга, посвященная личности, была Алексею Семеновичу Сидорову. Я работала в архивах всей России, Советского Союза. Поехала, например, в Тотьму, а там материал еще и о Жакове, что ж я про Жакова себе какие-то данные, которые никогда не публиковались, не перепишу. Также и еще каких-то других. В архив Петербурга, Ленинграда тогда еще. Там еще какие-то материалы. И из моего Сидорова вышла книга о Микушеве, про Еля Вася, про еще у кого, я уже не помню, у меня 50 книг тоже много получается, наверное, вот только что. Меня спрашивают, сколько книг, тоже много. Но нет у меня таких фотокниг, как у Кириченко. Вот видели, какие у меня? Кстати сказать, может, кто-то из вас присутствовал на нашей беседе, посвященной Энгельсу Васильевичу Козлову? Были, нет? Эта книга, наконец, вышла в свет, буквально на днях, в январе месяце. И я вас всех приглашаю 9 февраля в 10 утра на презентацию этой книги в Музей истории просвещения Коми края, Сыктывкарский университет. Вот для всех свободный. Это 9 февраля. У нас у университета день рождения 10 февраля, но это суббота. Поэтому в пятницу 9 февраля в 10 часов утра. Буду всех очень рада видеть. Приходите. Поговорим еще об одном замечательном человеке. Спасибо вам большое. Майя Ивановна, спасибо за эту замечательную лекцию, что вы открыли нам такое имя, да? Я думаю, многие узнали такого важного человека для нашей республики, для России. И от лица Национальной библиотеки позвольте вручить вам благодарственную грамоту на память об этом событии. Спасибо огромное. Вы ко мне или я к вам? Спасибо большое, Мария Александровна. До свидания, до новых встреч. Да, до свидания, всего доброго. Так.